Після вигоду останнього номеру газети наш Коростень» ми опублікували статтю про незаконне самого в нашому місті і зазначили, що у випадку, якщо люди знайшли точки чи або мають інформацію, де продають незаконну самогонку, то попросили надавати адреси, щоб ми допомогли скажімо, прикрити цей незаконний бізнес. Тому до нас звернулися дуже багато людей з адресами. Ми хочемо показати крастенцям, як проходить легко можна купити самогон в місті Коростені. і в подальшому подати ці матеріали для... в крастенський відділ Національної поліції, щоб вони прийняли мір. Зараз ми спробуємо купити бутилку самогонки і показати, як це відбувається. не будемо. Сосновська 50. Зараз ми спробуємо зробити контрольну закупку. Квартира 4. Квартира 4. Вот этот дом. Я сейчас попробую пойти купить. Может его знают лицо. У меня нет. Сейчас мы попробуем купить. Здесь сказали продается. Точка есть. Стоит, узнаем сколько. Ну и посмотрим, как у нас получится купить или нет. Все, мы пошли. Работает там? Есть? Есть. в очередь? Да. Здравствуйте. Здравствуйте сколько? Я вас питаю. По 20. 20. Вам сколько? Ну, сколько? Эту полную? 30. Нет, давай на 20. 20. Да не вопрос. Ну, что, сейчас? сейчас мы что-то купим. Как это вот происходит? Здесь. Это тоже... Тут тоже -мо ⁇ тут очередь... из магазина. Магазин Запах... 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 Спасибо. Вот, тут, вот, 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 вот. <связываю> вот она покупочка. Вот так, так вот это делается. 29. И э все. И день свободный. И день свободный. Очень, конечно, За 3 минуты 4 посетителя. Да. <связываю> Если тут постоять, то тут будет еще больше. Ну что, Андрей, какие следующие действия? Ну ничего, передаем это дело, э, это видео передаем э, в отделение полиции, ну, пускай разбирается. Вот да. у нас удалось все-таки купить пив литра самогонки. Дуже едкий такой смак. Специфический смак, запах. Мы купили за 20, сколько? 20 гривен. 20 гривен, да, пив пляшки горелки. Качественная сила? Все. Все мы, мы готовим теперь э, звернение на керівника видала, криминально полиции и э, доказы мы добавим. Это видеозапись. Смотрите, и, как, как оказывается майкер. легко купить самому Перед нами э, купляла. Купляв хлопчина, можливо, років 12-13. І ніхто навіть не, не спросив. його, Ні-ні, ну, не, не, не. ще ну, молодше. Це були другі, що був взагалі такой І Йому дали, дали, дали пляшку горілки. Такі точки потрібно закривати в будь-якому випадку.